Поехали, блядь. Назад еще вернешься, электричка, а вот в жизни повернуть наоборот. Много всякого насмотришься в дороге. А Данилы 3 съезд, ему почистить только их надо. Нихуя себе! Ну это вот этот пидор на Жигулях. Сережка, беги, смотри, может ему помощь. И началось все с того, что австралийские трудящиеся потребовали 8-часового рабочего дня. В Российской империи 1 мая, как День международной солидарности, впервые отметили в 1890 году в Варшаве проведением стачки 10 тысяч рабочих. После революции 17 года праздник стал официальным. Долгие годы в этот день проходили и демонстрации. Полицаи чего тут стоят? Чего тут полицаи стоят? Эх ты! На! Придурок. Вот это да! Я видел, не делал. Да, блин, я видела. Блин, ну белый виноват, думать нечего. На красный.
вот ебанутик-то. Все машины, блядь, пошибал. Пиздец, на встречку вылетел, блядь. Вообще ёбнутый, бля, прям перед нами, да? Куда ты спешишь? Тихо, тихо, тихо. Не бойся, не бойся, нормально. Охренеть. Я бы не стал. О! Ой, господи, господи. Ёб твою бога мать-то, а! Макс, привет всем мире. Всему миру, наверное, хотел написать. Спортсмены, они такие. Привет всем мире, блядь. Вот это придурок, я тебе скажу, слышь.
меня-то же вообще капец. Это вообще капец. А там... Да всего вам минут, Сань, не молчи, делай разные предположения, одно из них точно кажется верным, хорошо? Посмотри сами на что Хера. решить волнение. Итак, внимание, ребята, первая карточка, первое слово. Дураки. Нифига себе. А я как раз отвернулась. Нормально. А? Может помочь? Не знаю, пойди посмотри. Нормально девушка. Ёбаный в рот, нахуй. Боже мой. Пиздец. Что было, я не поняла. Полез. А кто виноват? Белый, он полез. Ой, как ты У меня на видеорегистраторе все. Блядь. Сука. Пидорас нахуй. Ёбаный насос. Да ладно, никого ж не въебал.